Как шить из сыпучих тканей и не чихать? У меня сейчас в работе партия жакетов из хлопкового бархата. Он очень сильно сыпется и пылит. Вся мастерская в мелкой трухе. Убирать ее бесполезно, но как-то же это надо сшить. У меня есть такие фильтры для носа. Вообще они от аллергии, но я их использую при шитье, например, джинсы, футера с начесом или в данном случае бархата. Выглядят они вот так. Бывают нескольких размеров. У меня размер мини. Они многоразовые, надо просто вставить нос и работать. Вот так это выглядит. Маленькая аккуратная лесочка, которую даже практически не видно.